Ну и на эту сцену рвется уже следующая команда с лаконичным названием ⁇ Жир Киев ⁇ Когда мы узнали, что тема игры кино, то очень обрадовались, ведь это наша любимая группа. Мне начальник позвонил, хотел, чтобы я встал, пришел на работу, а что ему какой-то сдал, но только я его послал, сказал, что боль устал и эту ночь не спал. О, спасибо за работы нету. И сразу шутка в тему. Новое пиво Цой. Пиво Цой. Действительно живое пиво. Так, ребята, что вы несете? У нас тема игры кино как искусство. А вы здесь какой-то рок-фестиваль устроили. Траст и прав, но для кино нужны профессионалы. Поэтому встречайте, наш сценарист Вова. Вова. Вова, что вы приготовили для нашего будущего фильма? Стив. Быстрее пули я летел. Сквозь серость жизненной рутины. Спиртное я купить хотел. Увы, закрылись раньше магазины. Чтобы вы понимали... На литературный вечер памяти Шевченко Вова принес подборку лучших голов. А внимательный зритель заметил, что в нашей команде есть актер второго плана, и это Дима. Дима настолько застенчивый, что на фотографию в паспорт фотографировался из-за спины мамы. Ну это Тарас, наш кастинг-менеджер. Тарас, там для фильма нужны актеры. Посоветуй кого-нибудь. Значит, ребята, для того, чтобы нам победить, нам надо пригласить реальную звезду. И поэтому я достал номер Андрея Шевченко, и сейчас мы будем ему звонить. Не берет, наверное, занят. А спонсор нашей команды – кинотеатр на Троещине. Кинотеатр на Троещине, приходи со своей флахой. Ну, а это наш каскадер Серега. Каскадеры, каскадеры. Серега настолько смелый, что нацарапал на, на машине Василия Верстюка слово красавчик. Ну и наконец знакомьтесь. Наш режиссер и по совместительству директор телеканала Коля. Друзья, мы изучили целевую аудиторию канала и пришли к выводу, что его смотрят только пожилые люди. Поэтому придумали реалити-шоу ЖЕК-2. 16 клевых пенсионеров ищет свою вторую половинку, чтобы познакомиться и построить свой маленький социализм. А сейчас на экране передача «Я люблю Украину» с Иваном Ургантом. Украину, в свете, в <реклама> любить Украину, как солнце любит, как ветер и травы и воды, в годину счастливую и радостную мит, любить у годину негоды, а теперь жри не А спонсор нашего выступления – киевские милиционеры. Киевские милиционеры, если вы найдете где-нибудь дешевле, мы вернем вам ваши деньги. И, кстати, о милиционерах. Ни для кого не секрет, что есть такой закон, который запрещает курить в радиусе 50 метров от остановок. Давайте посмотрим, как же он осуществляется в жизни. Сержант, значит, держи, давай секции делать. Младший лейтенант Мельник. Мужчина, можно нас на секундочку подойти, пожалуйста? Не, ты нормальный? Ты не мог встать на остановке и покурить, как все люди нормальные? Ты еще начни пиво с пакета пить. Не, ну все. Ты понимаешь, что у меня женщина, и дети чем я кормить? Мужик, ну купи хоть рулетку. Мужик, ну рулетку купи. Не, сержант, ну ты идиот! Друзья, вы знаете, вот мы стоим, играем, веселимся, круто, все. А у меня дома курсовая горит. Коль, она сейчас у всех горит. Вов, ты не понял, мне позвонили, у меня дом горит, там курсовая. Команда КВНЖ, спасибо.